заключается в том, что э, пытается, грубо говоря, править некие биохимические процессы, которые испортились. Ну, например, нарушился синтез белка или нарушился э, процесс э, восстановления молекул ДНК. Ну, молекулы ДНК наши рвутся под влиянием космических влучений, там, химических агентов и так далее. Значит, надо восстанавливать. Восстанавливаются они. Клеточная система располагает так, репарирующими ферментами, и э, это происходит репарация происходит но значит есть предел за которым если число повреждений слишком большое то репарирующая система не справляется не справляется или она рассчитана на какой-то уровень определенный вот и э, человек несмотря на то что э, вот эти восстановительные процессы происходят он тем не менее стареет так вот значит э, вся идеология практически сводится геронтологов, что надо исправлять те или иные биохимические процессы, которые попортились в процессе жизни человека. И предлагается вот масса способов. Вот в частности, если у вас испорчен механизм блокирования, значит, синтеза активных форм кислорода, это то, что Скулачев делает, академик Скулачев то давайте искать средства, которые так сказать, вот блокируют наработку вот этого дела, этих активных форм кислорода. Ну и так далее, и так далее. Вот вся логика к этому свойства. И вот этот самый а, ген P53, белок P53, который, понимаете, как а, фигара, он делает то, он делает все, вот этот белок p 53 маленький белочек с относительно низким молекулярным весом. Он оказывается, заведует колоссальной сложности процессами. Он там останавливает клеточное деление, он репарирует ферменты и так далее. Там масса у него функций. Я когда разговаривал со специалистами в области вот работы по этому белку, вот сейчас там огромные деньги тратятся во всем мире на изучение этого дела. Я говорю, слушайте, этот белок и этот ген они что, соображают, Вы выполнять огромную организационную работу. По вот что делает белок по 53? Он, грубо говоря, или убирает клетки, которые по каким-то причинам испортились. Ну, у них там ДНК повреждена, а система репарации не срабатывает уже. Да? Давайте эту клеточку уберем, разберем ее на мелкие части, другие клетки воспользуются ее частями, и все хорошо. То есть такой частичек, понимаете? Так надо не допустить, чтобы клетка постарела, а не потом ее разбирать. Вот задача. И, теп и теперь самое главное, что является основой, так сказать, наших стратегической основой наших исследований вот таких вот белков с высочайшими управленческими функциями очень много и все они каким-то таинственным образом знают что им делать и как им делать маленький белочек да вот как будто у него понимаете как будто там сидит человечек который соображает куда этому белку пойти и что ему сделать Значит, мы я долго поражался, понимаете, это принято как вот автоматом, что это все делается автоматически. Вот в силу каких-то процессов диффузии там, значит, вот они эти белки, так сказать, там диффундируют, находят места, куда сесть, так называемые сайты, ну, вот, находят домены определенные на ДНК, куда они садятся, да, откуда они знают это? Говорят, ну вот физика-химия такая, но физика-химия она работает на очень близких расстояниях. Знаете, примерно то же самое, как вот э, у вас есть ключ и замок. И вот вам надо прийти в эту квартиру, открыть дверь. Ну, вам же надо пройти огромное расстояние по городу Москве, проехать, знать, куда, какая квартира и куда, в какую замочную скважину вставить этот ключ. Да? Это же огромная информационная работа, да? предшествующую ключ-замок. А вся биохимия, так сказать, и вся вот клеточная биология базируется на том, что вот, ну, вот так вот происходит, что вот белки вот они находят и все вот свои места, и работают. Нет. Мы говорим, ребята, вы здесь ошибаетесь. Принципиально ошибаетесь. Значит, есть некие руководящие принципы, они квантовые. Назовите как угодно. Их можно назвать энтелехией, волей Господа. Дело не в этом. Надо изучать механизмы. Если вы скажете, что все, Господь за все отвечает, вы ответили на все вопросы. Ну, нужно просто да. шутку что такое Господь. Да вы ответили все, да. Но ни на, абсолютно ни на что не ответили, вы правы. Еще значит, что такое Господь. Вот. Ну, для меня Господь это вся природа. Нет, природа, нет. Петр Петрович, вот смотрите, вы сейчас объяснили довольно сложные вещи, сложные процессы, которые... Попытался объяснить. Объяснили, которые мешают организму стареть, но, тем не менее, как я понимаю, вот существует несколько как бы, путей. Один путь – это восстанавливать уже поврежденные органы. Биохимию, да. да. Это один путь. Второй путь это профилактика. Да, давайте значит, человека заболеваний. Давайте этого да? да, человека кормить хорошей едой. Давайте мы его, так сказать, э, э, избавим от э, перекисных соединений, будем его кормить, значит, э, антиоксидантами да, и есть так, третья далее, так далее. Я еще да. э, Я просто хочу закончить вопрос, да, что все-таки, э, что все вот здесь в голове, да, и все болезни от нервов, как говорят. Ну или иными словами. Психика есть э, основной инструмент э, функционирования там, человеческого организма. Нет, вот секундочку, нет, смотрите, здорово. я сейчас закончу, а вы потом тогда там опровергнете. Да? То есть, э, по большому счету, это как в том анекдоте, там, доктор, я жить буду, а смысл, да? То есть, огромное количество людей стареет в первую очередь э, в, собственной, э, в собственных мозгах. И есть люди, которые там, в 30 лет готовы умереть психологически, потому что... По большому счету, да, правы. Понимаете? И да. как бы сколько им не восстанавливает. Да, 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 да. Есть масса людей, которые умирают абсолютно да, э, физическое да. тело, которых абсолютно здорово. Да? Угу. Но при этом они умерли просто, потому что устали от жизни. Да? Это то, что вы сказали, это на самом деле это высший пилотаж. Э, Идеологии торможения старения и к этому только-только подходят. Но я просто хочу завершить мысль, абсолютно соглашусь с вами, что сознание играет гигантскую роль в этом деле, понимаете, потому что можно себе поставить программу, как делают йоги, там, продвинутые люди духовные, да, которые живут очень насыщенной духовной жизнью, они живут, как правило, очень долго, потому что у них мозги работают так, как надо. А если человек опустился, так сказать, плюнул на все, да, даже если он здоров, он быстро умрет. Значит, это важно. Я хочу провести свою мысль до конца, что, значит, вот эти вот сложнейшие регуляторные процессы, которые и старение, которое является нарушением этих процессов, значит, пытаются вот они, геронтологи, вот, лечить, ну, грубо говоря, прыщи. Замазывают прыщи, так сказать, или головную боль путем, я не знаю, там, если рак мозга, давайте анальгин, пить так боли не будет. Вообще человек умрет. Значит, вот такие вещи они не, не проходят, и, значит, надо ориентироваться на то, что есть вот такие высшие стратегические механизмы, волновые, квантовые, которые руководят вот этими всеми белочками, которые, у которых как будто мозги в голове есть, которых у них, естественно, нету. И никакой самоорганизации, и, так сказать, это, и никакой физико-химии это дело не исправишь. Поэтому это тупиковый путь. Значит, надо искать вот высший квантовый механизм, включая работу головного мозга. Здесь вы совершенно правы. Так вот, мы эту задачу как пытаемся решить? Поскольку нам не добраться до энтелехии и не добраться до, так сказать, высших этих самых конечных кауза финалис, который определяет, тогда мы решаем задачу, по крайней мере, на, на сегодняшнем этапе очень просто. Да? Или пытаемся, ну, есть результаты уже. А вот как мы с, этой, вот, с этими крысами, с десятками крыс, которые мы, у которых мы вырастили поджелудочную железу, а это сложнейший орган, как я вам говорил, да? Значит, сначала в Москве, потом в Торонто мы это сделали, нас пригласили в Канаду, а потом мы снова повторили уже здесь, в Нижнем Новгороде. Ребята, медики подключились, я их обучил. Мы сделали вот эту штуку, которая, ну, на самом деле, не потому что я раздуваю щеки, она должна потрясти научный мир, но не верит. Но мы опубликовали. Ладно, придет наше время и поверит. А мы добьемся практики. Так вот, что мы сделали? А очень простой принцип, чтобы. По крайней мере, на первом этапе решить задачку торможения старения. То есть регенерации органов тканей. Принцип очень простой. Знаете, как он звучит? Делай, как я. Это матричный принцип. Да, Делай, как я. Что мы делаем? Не надо нам э, высасывать из пальца программ, которые мы не знаем по торможению старения. Вот клетки иммортализованные знают, как им жить бесконечно долго. Да? Они обходят эти... Ограничения хайфлика там и так далее, перекисные процессы, которые в них тоже происходят, митохондрии, которые здесь гонят, эту самую активную форму кислорода, они это, на это дело совершенно не реагируют. Они живут и живут, и размножаются, в том числе и раковые. Значит, для того, чтобы вызвать процесс регенерации, надо дать матрицу. Матрицу. Матрицу, ну, грубо говоря, матрицу молодости. Вот как в случае с поджелудочной железой. Вот это классический пример, он станет классическим, я убежден. Значит, мы берем поджелудочную железу новорожденного крысенка, той же самой, того же самого семейства, вот узкое семейство крыс, вистер, и вот они плодятся, там их десяток крыс, и вот они, у них рождаются эти крысята, новорожденные крысята, только что родившиеся, и мы из них извлекаем поджелудочную железу, и она является матрицей, которая при считывании ее нашим квантовым биокомпьютером, вот не просто так делается, мы уже 20 лет работали над созданием кванта, пришли к нему теоретически, пришли, что такое квантовый биокомпьютер? Квантовый биокомпьютер основой является лазер, а этот лазер моделирует волновые процессы в хромосомах. Так вот, этот лазер, тире, квантовый биокомпьютер, считывает как с дискеты информацию с поджелудочной железы, то есть вы, извините, просто сразу уточните, кто-то буквально поймет, вы не берете физически поджелудочную Берем. железу. То есть вы вынимаете. Да, хирургически крысенка. все. А потом все очень материально делать. делается. Понимаете, хирург, специалист, так. выделяет поджелудочную железу. Она очень маленькая, да? еще надо не ошибиться, и выделить то, что надо. Вы подставляете это в лазерный пучок. Я а вы ее физически вынимаете из Вынимаем, крысенка? да, из новорожденных Она еще метаболизирует. Она а еще потом вы на место кладете или как? Зачем? Мы использовали, он умрет уже Нет, понятно. Ну, то есть, я имею в виду, люди же сразу применяют на себя, то есть, а в человеческом а -а -а, сейчас случае подойдем. как это будет. Сейчас подойдем. Конечно, мы у новорожденных детей ну, вот, а... не будем брать поджелудочную железу. Мы поступим проще. Сейчас я расскажу, как. Подойду к этому. У -у -у. Значит, э -э извлекли поджелудочную железу, вернее, десятки поджелудочных желез, Потому что это огромная серия экспериментов была у нас в Канаде. И мы поразили этих самых канадцев, они нам не верили. Ну не верите, ребята, это ваше дело. Значит, мы с тратышным это делали, и мы делали самую главную часть, мы считывали информацию. Все остальное делали они своими руками. Значит, считываем информацию, как с дискеты, с поджелудочной железы. Она располагает, ну, грубо говоря, информацию о том, как э -э регенерировать поджелудочную железу. По принципу, делай как я. Это волновое реплицирование фактически. Подаем эту информацию на все четыре стороны. Она достигает только крыс этого вида. Они а всех подряд на всем земном шаре, да? Только крыс Вистера, вот, у которых нет поджелудочной железы. А мы ее убивали, прожелудочной поджел... железу, просто Алексану, водили, это Алоксану модель диабета. Нет поджелудочной железы, крыса умирает. Через 3-4 дня они гибнут практически все. Значит, вот в стадии, когда они уже организируют, подаем эту информацию, и они, происходит некое чудо. На самом деле это не чудо, это предсказано. Наверное. Через, примерно через 9-10 дней крысы выживают, у них регенерирует поджелудочная железа, нормализуется сахар, который был зашкаленный, огромный сахар, потому что нет поджелудочной железы, сахар не утилизируется, вот, диабет первого типа. Крысы выживают. Все, на секции мы видим, так сказать, на гистологии мы видим, все нормально, все хорошо, все прекрасно. Регенерировали, ура! Значит, вот вам один из путей. Я думаю, что это один из ключей стратегических путей восстановления. Теперь к людям. Регенерация органов и тканей.